Короче, вот ливень сейчас идет огроменный. Смотри. Ой, ё-моё. Короче, с нами Макар и Арпро. МР-1-2, то есть МР-12. Мистер 12, так. Дай камеру. Короче, мы хотели заснять это на камеру. Ну, вот, видите. Вот, я не понимаю, что это за проблемка. Тут написано... Ой-ой-ой, он еще стал сильнее. Короче, тут написано... Тут, наверное, не фокусируется, но тут карт full написано, и я не понимаю. Я когда нажимаю, короче, снимать, то... Ну, сейчас нажму. Вот, видите? Тут написано CD карт full. Я не понимаю, как это вырубить. Вообще. Вот, вот тут вот видео есть. Все в порядке. Надо в настройках, наверное, покопаться. Тут что-то найти. Но я не понимаю, что делать. Ну ладно. Короче, вот ливень. Ладно, я камеру вырублю. Так. Капец. Вон там вот наш дом. Там. Да, вон. Вон там вот. За этим домом, там наш дом. Мы уже прошли больше половины пути. Поснимай, пожалуйста. Поснимай. Он стал сильнее. Ой, осторожно. Так, да, ребята, смотрите. Ливень стал сильнее. У нас был слабенький ливень, а теперь сильный ливень. Короче, чтобы вы знали, мы учимся в Павлограде, то есть в Украине, ну, он говорит то по-украински, то по-русски, ну, ладно, с ним все понятно. А со мной, ну, я могу иногда украинские слова говорить, когда не знаю русский, но он больше всего украинский. И у нас столько воды есть. Угу. Вот, моя водичка, вот его. Мы должны подождать до этого, до того, как он туда пройти. Ну, я не знаю, как туда пройти. Вон, вон туда надо пройти, вон, видишь? А, ну, ладно. Фух. Ребята, можно вот туда спрятаться? Я хочу вам объяснить, что у меня и Артема так мало видео. Потому что Артем приезжает на выходные только. Да, и у нас будет видео выпускаться или раз в неделю, или 2, или 3, или вообще в 2 недели раз. Ну, это все зависит от ваших лайков и, конечно, от меня. Ладно. Ну, я буду стараться снимать. А хотя я не буду это говорить. Ладно. Лучше не такого говорить. Это очень грустная история. Ну ладно. Если вы хотите узнать эту историю, очень грустная, то... Ты куда? Ну ладно. Если вы хотите узнать эту грустную историю, то давайте наберем 15 лайков. Я думаю, мы справимся. Так. Фух. Вот моя водичка. Где он? Мне придется за ним идти. Да, мы с этим, короче, дошли до этой местности. Она уже в грязи, ее уже нельзя. Можно брать, только я могу дойти? Нет, без нее дойдем. Ребят, если вы хорошо видите, вы видите капельки от дождя. Да, вон есть капли там, вон. Если приблизить на лужу, то там тут очень много этих дождя, короче. Ребята, вы просто не видите, может, ну, тут дождь идет. Я сейчас вот высовываю руку. Ай, она уже мокрая. И у меня башка мокрая, и вот телефон мокрый. Ладно, сейчас протру. Ладно. ребята, Что? Нет, я сказал, что если наберется 15 лайкосов, то мы расскажем. 15 тысяч? Нет, 15 тысяч, ты что? У меня даже 100 не наберется. Так что, если... Давай сделаем 75 лайков, и я расскажу эту историю. Нет, давайте хотя бы 15 наберем. 15 это, блин, нормально. Да нет, это грустная, сильная история. Давай себе
Не, ну... Короче, 75 наберете, и я расскажу эту историю. короче, мы постараемся. Если не наберется 75, то наберется меньше 15, то я думаю, мы рассказывать не будем. Если больше 15, то мы расскажем это и добавим... Блин, Если больше 75, мы вообще заснимем. Если больше 15 наберется лайков, то мы расскажем про это. А если больше 75, тогда мы вообще расскажем до конца. Не то, что до конца мы будем снимать. Если мы наберем 75 лайкосов над этим видео, то я постараюсь снимать в каждую неделю по 2 видеоролика. Представь, это будет мое расписание. А если вы не наберете столько лайков, то будет, как всегда, короче, несколько видео в одну неделю, а в следующей неделе новое видео. Ну, короче, такая наркомания будет. Ну что, давайте, я вас верю. Да? Мы не будем еще заканчивать. Давайте еще подождем. Так. Я думаю, мой телефон же промокнет. Я пошла на разведку. Это Нет. вот туда пойдем, чтобы было поближе. Туда? Нет, мы туда не дойдем. Лучше он туда пойти. Куда? Смотри, давай продумаем план. Если дойдем туда, куда мы спрячемся? Есть план, только... О, он туда можно, он туда вон. В 11 этажку давай. Нет, он туда можно. Давай в 11 этажку, там больше места, там мы можем нормально рассказать все. Как бы бомжи стоят. Там есть... Бери бутылку, нет, давай. Реально туда вон, видишь? Давай. Берем бутылку, берем наш душевик. Нет, дождевик можно не брать. Ой, блин, там какая-то... Не трогай. Что ты сделал, ладно? Думаешь, пробежим? Я не знаю, дождевика это пошло. Давай. Бежим. Бежим. Ой. Капец. Ой, жестко. Это правда жестко было? Ой. Ребят, если вы думаете, нам очень легко выживать, это неправда. Да, я весь мокрый. У меня волосы полностью мокрые. Мы, наверное, тут 24 часа будем. Нет, только 7 минут. Не как А4 будем. Ну, А4, правда, ну, поменьше. Не прям 24 часа, а поменьше. Ну, Не, там 24 часа, что я поснимала еще. ну да, но не всегда прям 24 часа. Там поменьше чуть. Там 22 часа, 20 часов. Ну, или вообще 16. Ребята, если посмотрите А4, он очень прикольное видео будет. Ну да. Он очень популярный. Я думаю, на его канал ставь ссылку. Да, ставь ссылку. Мы его тоже смотрим. Ну да, ну. Я так, блин. Фух, короче, когда дойдем... Уже 8 минут снимаем. Дождь уже заканчивается, мне кажется. Правда? Ага, нет, еще не заканчивается. Не, ну по чуть-чуть. По чуть-чуть заканчивается. Давай думаю. вот туда добежим. До дерева? Не, давай вот так забежим туда. Стоп, я Побежим знаю, туда. куда. Иди за Там мной. есть дерево, там есть дерево. Стоп, иди за мной. Не знаю, куда пробежать. Ой, у меня шнурки развязаны, тут скользко. Вот сюда. Макар, сюда давай. Ребята, мы сейчас будем... Артем, я знаю, куда... Что мы дошли быстренько до дома нашего. Не, давай я тебе покажу, куда бежать. Я первый покажу. Все, побежали. Да, мы... О, мы уже очень близко. Вот наш дом уже. Капец. Ребята, Фух. не забывайте, что у Артема только я снимаюсь, потому что у меня своего канала нету. Ну да, но все равно это наш общий канал. Давайте, ребят, набирайте, у меня лишь мало лайков. Я тут снимаю иногда. Я заснял несколько видео, короче, на камеру, только я не знаю, как их перебросить. Ну, я знаю, конечно, но что-то не получается. Это будет очень долго. Так что я буду снимать пока что на телефон только. А пока что побежали. Ой.
Быстро бежим. Да, уже 10. Ой-ой-ой. Все, я знаю, куда, и бежи за мной. Ты бежишь домой. Не. Беги за мной. Вот. Все, тут сухо вообще. Тут вообще сухо. Фух. Ребят, мы почти добрались. Да, это капец жестко. За такое видео, пожалуйста, лайки ставьте. Я расскажу печальную историю. Угу, лайкосы. И мы расскажем Это историю. было почти на каникул. Ну, когда каникулы закончились, выборы, и потом как там, во вторник стал что-то. Ладно. Короче, ну, мы на этой неделе, думаю, уже не будем снимать. Это, короче, последнее видео на этой неделе. Потом будем учиться. И на следующей неделе, если что, я сюда не приеду, потому что один день выходных у меня. Так что я не приеду. Быстрее, нам надо до подъезда. Завтра нет, я буду в караване. Думаю, я буду заканчивать. Мы не будем палить нашу квартиру, да? Еще. Ты что, заговариваешься, будет там уж какие-то лайки мы... Нет, мы не будем палить. Потому что это наша квартира. И не надо, чтобы к нам кто-то ходил, там, типа, звонил, подписчики. Вообще-то у нас так бы никто не сделал. Потому что мы в городе вообще другом живем. И там, где... Мы в городе Павлоград живем. Ладно. Ну, давайте. Всем спасибо за Давайте я просмотр. скажу, там, где Артем и я зову. Что? А какой у тебя номер, Артем? Да не надо говорить, Макар. Короче, ставьте лайки. Когда наберется 15 лайков, то мы расскажем вам очень грустную новость. Потом подписывайтесь на канал. Если что, это красная кнопочка под низом этого видео. И нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Кстати, это видео, какое я снял, это будет самым последним. В смысле, самое Да, последнее? самое последнее будет видео. Короче, всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем спасибо и всем пока-пока. Да, всем пока. Закрывай камеру рукой.